Доброго вечора всім, хто надає перевагу телеканалу Запоріжжя в ефірі. Передача з перших вуст, де народні обранці звітують про свою роботу. І у нашій студії гість народний депутат України Сергій Кальцев. Вітаю вас. Добрий день Дмі. Сергій Федоровичу. У парламенті зараз точаться інтриги і безліч різних сюрпризів. Вже розпалася коаліція. Що далі? Усе таки будуть перевибори. 24 июля Депутати з фракції Удар Свобода. объявили о выходе из коалиции. После этого к ним подключились представители от группы за экономический экономичный развиток. И да, действительно, коалиция распалась. Есть запрос общества на перевыборы в Верховную Раду. И он справедливый по сути своей. Но здесь нужно учитывать один момент. Проводить перевыборы, когда идет война, наверное, не совсем правильно. Есть фронт на Донбассе, а депутаты Верховной Рады, отправящая коалиции, пытаются и открыли второй, второй фронт э, Верховной Рады. Только этот фронт за портфели, за новые места во власти и за все сопутствующее этим движением. С моей точки зрения, перевыборы парламент нужно проводить только в одном случае. Когда будет закончена война, когда все жители Украины спокойно могут на участках выбрать представителя той или иной партии или просто депутата-мажоритарщика, независимого человека, человека, который выдвигался самовыдвижением. Но у них совершенно другие, скажем так, мысли. Они сегодня не обращают внимания на то, что кризис политики, не обращают внимания на то, что кризис в экономике, соответственно, в социальной сфере, замораживаются зарплаты, пенсии, растут коммунальные тарифы, курс 12. І маса інших вещей, которые сьогодні не способствують нормальному проведенню виборів. Е Тому, якщо вибори будуть, значить вони будуть, значить вони пройдуть 26 октября. Такова воля сьогоднішнього більшинства. І, до речі, нещодавно громадськість була здивована <кхи> демаршем прем'єра Яценюк доволі емоційно заявив про те, що кидає посаду. Однак формально парламент відставку все ж таки не прийняв. Питання не голосували. Засоби масової інформації вже охрестили Арсенія Яценюка другим легітимним. Ваша думка, із чим пов'язаний цей демарш? Я думаю, це було не емоціональне рішення, а вполне продуманий ход. У нього на руках карт-бланш, Він обов'язаний працювати в такій ситуації, а вона більш ніж напряжена. Кстати, на отметі, що за независимость самостоятельной Украины, таких сценариев мы не проходили. Мы не воевали, и у каждого президента, у премьер-министра хватало понимания того, чтобы э -э, в стране не было войны, чтобы достаточно серьезно балансировать в той ситуации, когда есть напряженные отношения с Россией, да, когда Крым пророссийский, и он воспользовался ситуацией и ушел, и мы ничего не смогли сделать, чтобы защитить нашу территорию, оставить ее э -э, в составе Украины. Но Яценюк принял достаточно взвешенное решение с его точки зрения. Если у него нет большинства в Верховной Раде, он уходит в отставку, но у него появляется возможность в условиях оппозиции или условий приближенных, или надуманных, э, пытаться играть в свою игру, в свой политический проект или совместно с Батькивщиной или какие-то другие сценарии, которые дают ему право заявить о том, что он сделал все, что мог, но нет большинства, и он ушел. Более того, если депутаты э, из православного большинства не проголосовали за его отставку, они дали возможность ему спокойно вернуться э, на эту должность и работать дальше. Я думаю, что так оно и будет. Если повернуться до перевыборов, че потрібні краине такие изменения? Скажите мне, э, в таких условиях нужны такие изменения или нет? Когда закончится война, когда закончится война, мы сможем действительно провести теперь выборы с моей точки зрения. Но что мы должны сделать? Первое. Прекратить войну на Востоке, остановить кровопролитие. Принять меры, второе, по срочнейшей стабилизации в экономике. Дальше. Провести конституционную реформу. И, соответственно, обеспечить процесс децентрализации власти. После этого четко определиться с системой выборов. Это касается выборов и Верховную Раду, и Президента, и органы местного самоуправления. Раз и навсегда принять законы, хотя бы спокойно 20-30 лет работать по одному закону. И потом уже, когда страна единая, целая, неделимая, когда возможно проводить выборы в Донецкой и Луганской области, обеспечить их прозрачность. Для того, чтобы каждый житель Донецкой и Луганской области в том числе принял участие в этих выборах. 15% населения это жители Донецкой и Луганской области. Можно ли сегодня в таких условиях проводить войну? Ой, извините, проводить выборы в условиях войны? Я думаю, что нет. А надо еще не забывать одну вещь. В условиях, когда экономика страдает, когда социальная сфера, как следствие, страдает еще больше, новая власть находит 1 миллиард гривен на перевыборы. Да дайте их в Запорожье. Мы за 1 миллиард гривен в Запорожье сделаем коммунизм. Наша жилищно-коммунальная сфера будет примером для всей Европы, я в этом уверен. Ну, на Запорожье денег нет, а на перевыборы есть. Президент виніс на розгляд парламента зміни до Конституції. До речі, ви особисто і у цій студії також говорили про те, що основний закон потрібно змінювати. Отже, як ви оцінюєте запропоновані ініціативи? Часть цих ініціатив ми згодні. Наприклад, підрозпределення фінансових повномочі в сторону місцевих бюджетів, місцевого самоуправлення. Ми зі повністю згодні з президентом і підтримуємо цю ініціативу. Але Уверен в том, что нужно эту инициативу под, подкрепить законодательно, скажем так, э, на уровне изменений Конституции. 300 депутатов должны проголосовать за изменения в бюджетном кодексе, в налоговом кодексе. И это даст возможность любой власти, которая бы была при каких-то поползновениях ее, ничего не менять в свою угоду. Чтобы все местные бюджеты, начиная с Западной Украины, заканчивая Востоком, Донбассом, были защищены. Вторая составляющая э, состоит в том, что в случае изменения полномочий местных бюджетов, соответственно, должны меняться и финансовые возможности. Если полномочия местных бюджетов увеличиваются, тогда государство в большей степени должно финансировать местные бюджеты. Если уменьшается, в меньшей степени. С чем мы не согласны? Вспоминайте голосование в Верховной Раде в марте месяце за отмену закона о русском, о русском языке это являлось одним из аргументов и катализаторов взрывных процессов в, Крыме. в Крыму. Крым всегда был пророссийский. Но я еще раз подчеркну, предыдущей власти, более 23 летней лет независимости Украины, хватало понимания того, чтобы очень серьезно балансировать. И чтобы эти настроения в Крыму не вышли на тот уровень, который позволил ему уйти. Отменили закон о русском языке Верховной Раде. Это была инициатива фракции Батьковщины, удар, свободы. К чему мы пришли? И были многие другие реакционные заявления депутатов провластных фракций, представителей общественных движений. Поэтому что здесь нужно делать? Первое, нужно раз и навсегда решить вопрос о статусе русского языка. Или второй государственный язык, или как минимум региональный язык. Кстати, более 70% жителей Запорожской области, по нашим исследованиям, поддерживают статус русского языка как регионального. Более 50% как русского языка второго официального. То есть есть запрос Юго-Востока Украины. И его нужно удовлетворить и раз и навсегда снять этот вопрос с повестки дня. С чем мы не согласны? Есть положение в этом законопроекте, которое направлены на дальнейшую централизацию власти, а не децентрализацию. Пример простой. Убираются областные администрации. Но вместе с тем, смотри, вводится система представителей, институт представителей президента на местах, которым Я даны Огромные, будут даны огромные полномочия. Начиная то, что они будут иметь право приостанавливать действие любого или останавливать действия, действия любого акта э, органов местного самоуправления, заканчивая многими другими вещами типа координация деятельности органов местного самоуправления. Местное самоуправление без президента на месте разберется, что ему и как делать. С этим мы не согласны. Дальше, еще один вопрос: он связан с выборностью. Если мы выбираем мэров голодов, городов, извините, мэров поселковых советов, сельских голов поселковых, тогда, наверное, с учетом того, что губернатора не будет, будет председатель областного совета, и у него будет вся полнота власти на территории, соответственно, он будет формировать исполкомы. Тогда, наверное, объективно, чтобы и председатель областного совета выбирался людьми прямым голосованием, каждым жителем нашей Запорожской области, а не депутатами областного совета, которые того или иного... Представители областного совета выбирают, а потом, получается, как обычно, возникают проблемы. Он кого-то не устраивает. Избрал народ, все, он отвечает перед ним. При этом должен быть механизм отзыва любого депутата любого уровня. Которого... Он есть сегодня в Конституции, но там не прописаны, к сожалению, все положения. Вот это тоже должно быть. И э, я ряд других изменений, но это тема вообще отдельной передачи. Если коротко, то... Ваша думка разумела. Тогда ваши прогнозы, как в стране будет изменяться ситуация далее? Прошу. И дальше будет нарастать кризис в политике, кризис в экономике и, как следствие, в социальной сфере. Что у нас с вами? Первое полугодие падение ВВП 3,5%. По итогам года Минфин, Минэкономики говорит более 6%. Как экономист я могу спрогнозировать, минимум от 8 до 10 процентов. Инфляция 19 процентов. Я думаю, она будет на уровне 30 процентов. Что еще можно сказать? В Донецке падение объема производства за первые полугода более 13 процентов. В Луганске более 5 процентов. В Запорожской области, которая, слава богу, не воюет. И дай бог, чтобы ни одна область Запорож... э, Украины не воевала. Более 3,5 процентов. Это все взаимосвязанные вещи. Если под угрозой остановки еще день-два тому назад был Авдейский коксохимический завод, потому что там идет война, завод был обесточен, то я вам скажу одну простую вещь. Если бы в течение суток не восстановили электроэнергию, это сотни миллионов гривен или миллиарды убытка. Это на одном заводе. Плюс экологичная катастрофа. Конечно. Дальше смотрите цепочка. Есть шахта, которая добывает уголь. Дальше этот уголь э, перерабатывается, обогащается на обогатительной фабрике. Потом это сырье заходит на коксохимический завод. Коксохимический завод является одним из десятков предприятий, которые поставляют компоненты для производства металла. Умер коксохим, соответственно, вся цепочка умирает. Это десятки тысяч людей и сотни без работы. Нельзя сегодня проводить действия в зоне Донбасса военные. Нужно их прекратить, прекратить приостановить, сесть за стол переговоров и делать все, чтобы решить эти вопросы мирным способом. Нет других вариантов, потому что каждый день на войны, войны на Донбассе это сотни миллионов гривен убытков. Мы будем с вами 5-7 лет, вспомните мои слова, если война сегодня, завтра, дай бог, прекратится, еще эти последствия убирать. Это сегодня страна минимум, ну я скажу, если говорить о потерях э, в частном бизнесе на Донбассе, э, скажем так, государственных предприятий, это несколько миллиардов сегодня долларов убытков прямых. А косів у них будуть десятки мільярдів доларів. Нам хто-то ці гроші дасть? в лучшим випадку МВФ під проценти по дасть ці кредити. Ну і ж треба буде отдавать. Україна й так в тяжлейшому положенні живе, в тяжлейшому економіческом положенні. Незважаючи на складну ситуацію у парламенті, ви все ж таки ведете законотворчу діяльність і на чому зараз акцентуєте увагу? За цей час ми підготовлено більше 30 законопроєктів. К сожалению, я могу сказать, что большая часть из них даже не стоит в повестке дня сессии. Как работал э, парламент э, в том году? Депутаты провластной фракции ставили на голосование законы по вторникам-четвергам, оппозиционных партий по средам пятницам. Таким образом соблюдался какой-то баланс. Мы слышали друг друга, мы понимали друг друга, мы могли голосовать, поддерживать, не поддерживать, но были такие правила. Сегодня неписанное правила, сегодня все это нарушено. Сегодня практически всю неделю ставятся законопроекты провластных депутатов. Я даже не говорю о том, чтобы рассмотреть законопроект, просто включить законопроект в повестку дня полтора месяца. Я общаюсь с председателем фракции, с представителями правластной фракции безрезультатно. нас там категорически игнорируют. Тем не менее есть законопроекты, которые мы голосовали, кстати, всеми депутатами. Законопроект о внесении изменений в закон Украины об объединении совладельцев квартирного дома, который существенно упрощает взаимоотношения между руководством СМД и простыми жителями СМД. Это очень хороший законопроект, мы его будем скоро рассматривать во втором чтении. Два законопроекта по просьбе представителей правды Украины, это всеукраинская организация, которая защищает права заемщиков, Юрий Шевченко, представитель Запорожской области. По его просьбе мы подготовили два законопроекта. Первый защищает наших заемщиков от коллекторов, которые более чем какие другие компании ведут себя некорректно а банки работают с коллекторами, они просто имеют свои коллекторские компании, и если кредит не возвращается вовремя, они передают право на возврат кредита коллекторским компаниям. Сегодня такие законы. Мой закон существенно усложняет отношения между банком и коллекторами, делает невозможным отношения между заемщиками и коллекторами. Он даже не принят повестку дня, потому что депутаты правосной фракции за него не голосуют. Второй законопроект, который дает возможность в случае договоренности между банком и заемщиком просить кредит, то есть банк прощает кредит заемщику, Дальше в любом случае у э, заемщика возникает, э, скажем так, доход, и он налогооблагается. Но заемщики не от хорошей жизни просят сегодня писать часть долгов. То есть они не могут даже эти деньги выплатить. Он списывает эти, э, скажем так, э, кредиты, которые банк в данной ситуации ему дает, и есть договоренность о невозвращении. То же самое законопроект не ставится в повестку дня. Есть законопроекты, которые касаются оборонпрома, есть законопроекты о бесплатной правовой помощи многодетным матерям. Э, много законопроектов, но, к сожалению, я задаю себе вопрос. Более 30 законопроектов, а моя задача в Киеве, как народного депутата, заниматься в первую очередь законотворческой деятельностью. Соответственно, бегать по министерствам, решая вопросы своего округа. Там, при, с, и и какие-то вопросы, которые мне задает местная администрация, которые не в состоянии решить, но может решить народный депутат. Ну, це не ділася. От, к сожалению, сьогодні рада така. Але все ж таки ви дійсно депутат-мажоритарник і виборці 75-го виборчого округу висловили вам свою довіру. Це заводські і Ленінські райони. Які проблеми на території вже вдалося вирішити? Над чим працюєте зараз і з чим звертаються люди? Навірно, самим плодотворним в моєму роботі був 13-й год в декабрі ми тільки зайшли в раду чотирнадцятого. ви від які проблеми з бюджетами в країні. Что могу сказать? В 2013 году мне удалось 3 миллиона гривен дополнительно через государственную субвенцию завести на округ Ленинский заводский район. Из них 250 тысяч гривен мы потратили на ремонт реконструкции областной филармонии в Ленинском районе. 250 тысяч на ремонт туп диспансера областного в заводском районе. Более 1170 гривен на реконструкцию здания по улице Таганская. Это социальный отель для детей-сирот. 1 340 тысяч на компенсацию льготного проезда отдельных категорий граждан на городском электротранспорте. Мы завершили реконструкцию парка Заводский в Заводском районе. Это парк европейского уровня. По проекту выделили 220 тысяч гривен на ремонт Маркусовой балки. Более 4 тысяч жителей Заводского района так или иначе косвенно и прямо заинтересованы в том, чтобы этот переход был отремонтирован. И задача стоит в этом году, в следующем максимум его закончить. Что еще? По для детей детской площадки. Для справки могу сказать: с 2012 года, года по э, это время мы, отремон... мы поставили э, новых 50 площадок в Ленинском в Заводском районе. 46 детских 4 спортивных. Для справки за предыдущие 10 лет в Ленинском районе было всего 6 площадок, в Заводском 4. Дальше э, достаточно много поставили оборудования для, медици... для наших больниц. 4 в Заводском районе, 9 шестой в, Ленинском районе. Что из основного запомнилось? Ренен аппарат заводскую больницу около 2 миллионов гривен. А до этого там был самый новый аппарат, которому уже более 34 лет. И масса другого оборудования. Если просто, то можно сказать следующее. Народный депутат обязан, проведя встречи в период избирательной кампании, составить свою программу. Дальше эта программа должна быть открыта от всех, для всех. И в течение пяти лет он обязан отчитываться. Пожалуйста, заходите на сайт Кальцев, Кальсавзепиа там є моя програма, яка на основі с избирателями составлена. І я там каждый месяц місяць об исполнении того ліного пункту. Я думаю, що так должен поступати кожен депутат, який все таки працює на Україні стосовно громадських приймалень. Звертаються люди активно, чи їх потік поменшав, і з якими проблемами найчастіше приходять? В 2013 году более 1600 человек, сейчас за неполных 7 месяцев более 1170 человек. Из них более 650 в общественных приемных Ленинского и Заводского района, в районных администрациях. То есть поток людей увеличивается. Они работают как для жителей Ленинского Заводского района, так и для запоросов, работающих в Ленинском Заводском районе. Я дал команду принимать Всіх без іключення біженців з Донецької, та Луганської області оказувати безплатною правою конституційною інших видимості, яке можуть я як народний депутат зробити, або мої прийомне, в яких працюють кваліфіціровано юристи, і у нас ще хвилина часу залишилася до кінця ефіру. Як змінилося ваше життя, коли ви зробили вибір на користь політичної кар'єри? Ваше особисто життя, як якось змінилося, я всю життя працювати. А с учетом того, что стал нардепом, времени стало катастрофически не хватать. Я работаю до 8-9 на работе, потом прихожу до 11-12, до разрываю завалы. В субботу воскресенье дорабатываю то, что не смог сделать в среду недели. Сказать, что недоволен – нет. Я доволен работой, я работаю. Я делаю определенное дело. Может быть, где-то не, не всегда так, как мне бы хотелось или моим избирателям, но я работаю в меру своих возможностей. Поэтому я считаю, что основное качество, которое должно быть у депутата – это ответственность. Ответственность перед избирателями. Це ключевой фактор работе депутата избирателями. Якщо депутат работает, тогда ему есть що сказати, і він не боїться ніяких виборів. Очередных, черідних не чарівних і на цьому час нашої з вами зустрічі добігає свого кінця. Я дякую нашим глядачам за увагу. Нагадаю, у нас в гостях був народний депутат України Сергій Кальцев. Залишайтеся на телеканалі Запоріжжя і ви будете знати більше.